Добрый вечер. Это программа «Открытое правительство». Представители власти в открытом режиме отвечают на вопросы журналистов. Сфера, которая сеет разумное, доброе, вечное, всегда была одной из самых главных. А цель проста – мы воспитываем наше будущее. Поговорим об этом. Сегодня на прямой диалог выходит министр образования и науки Республики Людмила Башарина. Также в нашем разговоре принимает участие пресс-секретарь этого ведомства Наталья Галаува. Уважаемые журналисты, давайте проведем открытый диалог. Не возбраняется задавать любые острые вопросы, но сначала построим работу следующим образом. Дадим слово министру образования и науки для того, чтобы вы рассказали жителям республики, журналистам о самых основных точках вашего ведомства, что сделано, что предполагаете делать, какие проблемы видите сами в этом ведомстве. Добрый день. На самом деле, действительно, Министерство образования – это то ведомство, которое привлекает всегда повышенное внимание всех жителей нашей республики. Оно и понятно, потому что в доме каждого есть ребенок, и этими вызвано то пристальное внимание, которым мы наделены в полном объеме. На самом деле, мое назначение оно было связано с тем, что наша республика довольно-таки широко вступила в стадию реализации национальных проектов. Вы все прекрасно знаете, что реализуются национальные проекты. Один из самых широкомасштабных проектов, который у нас в стране сегодня реализуется, это национальный проект образования. Безусловно, наша республика очень широко поучаствовала в всей заявочной кампании, связанной с тем, чтобы все основные положения национального проекта были реализованы. И в течение всего вот этого периода пребывания меня в должности министра образования мы, собственно говоря, занимались подготовительными мероприятиями и, собственно, уже приступили к реализации части мероприятий национального проекта. Безусловно, необходимо сказать, что это все очень сложно, это действительно проектное управление для нас, это новинка, мы все учимся, и, конечно же, это всегда накладывает свой отпечаток сложности на нашу работу. Кроме того, мы в течение всего этого времени мы начали реализацию региональных проектов, начали мы их с сентября месяца. Это региональный проект развития математического образования, химико-биологического образования, реализацию проекта кадры системы образования. И в течение всего этого времени мы поступательно двигались в направлении развития этих региональных проектов, которые уже, мы можем сказать, какие-то свои первые плоды дают. Конечно же, очень важным в структуре нашего ведомства являются мероприятия, связанные с оценкой качества. Это различные мониторинги, всероссийские проверочные работы, это подготовительные мероприятия к единому государственному экзамену. Все вы прекрасно знаете, здесь есть журналисты, которые в течение ряда лет ведут вопросы единого государственного экзамена, основного государственного экзамена. И они знают, какое большое число людей бывает задействовано. Этих всех людей мы обучаем, этих людей всех мы вовлекаем вот в эту орбиту оценочных процедур. Эти все мероприятия, они широкомасштабны. Безусловно, я хочу сказать, что огромное внимание в нашем ведомстве уделяется вопросам контроля, в том числе контроля за качеством образования. В этом вопросе, наверное, у нас самые большие нарекания к нашему ведомству. Мы это тоже прекрасно понимаем и работаем над этим. То есть это вот те основные ключевые позиции, над которыми мы работаем. И, в общем-то, те ключевые позиции, которые, кроме остальной нашей рутинной работы, наверное, наиболее интересны жителям нашей республики. Хорошо, спасибо. Ну, давайте тогда приступим к режиму вопрос-ответ. Надежда Калагова, ГТРК «Алания». Людмила Вячеславовна, скажите, пожалуйста, раз уж вы затронули тему ЕГЭ, сейчас май, дети готовятся. Как республика подошла к ЕГЭ, к сдаче? Уже, как мне известно, да, прошла первая волна тех ребят, которые досрочно сдают. Вот, можно ли уже говорить по результатам досрочной сдачи ЕГЭ и чего вы ждете, каких результатов ждете от основной волны? Спасибо за вопрос. Единый государственный экзамен, наверное, действительно это сегодня самая острая тема, которая у нас поднимается, наверное, в любом случае, где встречаются два родителя. Мы к единому государственному экзамену подошли и подходим каждый год, в общем-то, с двух позиций. Первая позиция – это организационная, то есть очень большая работа ведется по организации. Это организация системы видеонаблюдения. Вот в настоящий момент у нас завершается процедура тестирования системы видеонаблюдения в республике, чтобы не получилось так, что какая-то парта, какой-то уголок аудитории оказался вне зоны видеонаблюдения. Мы обучаем специалистов, мы
устанавливаем системы ограничения сотовой связи и так далее. То есть здесь очень много организационных вопросов, в которых задействованы и представители Министерства здравоохранения, Министерства внутренних дел и так далее. То есть по всем этим позициям мы готовы. По инициативе главы в нашей республике в течение всего учебного года функционировал на национальном телевидении проект «Дидактика». В рамках данного проекта самые лучшие преподаватели физики, русского языка, математики, они преподавали, в общем-то, с телевизионного экрана детям, разъясняли самый сложный вопрос единого государственного экзамена и готовили. Кроме того, мы организовали серию мастер-классов. Председатели предметных комиссий, которые как никто другой знает именно тонкости выполнения части с развернутым ответом, они выезжали в районы в городе Владикавказе, и они, в общем-то, объясняли детям, как наиболее правильно подойти к выполнению заданий с развернутым ответом. Кроме того, конечно же, в школах занимались с детьми, дополнительно занимались с детьми. Это как бы вторая часть, касающаяся качества образования. Чего мы ждем от единого экзамена? Мы, конечно же, ждем, что у нас будет минимальное число нарушений. И, конечно же, мы очень ждем, что результаты единого государственного экзамена у нас станут выше. Они в прошлом году уже были немножечко выше по сравнению с позапрошлым годом. Поэтому мы ждем, что все те меры, которые предприняты в школах, те меры, которые предприняли мы в течение этого учебного года, они, конечно же, скажутся положительно, и наши дети сдадут экзамены и поступят в лучшие вузы страны. Ранее, в прошлом году, мы очень часто сталкивались с таким явлением, что ребенок получал медаль, но в то же время результаты его единого государственного экзамена были далеки, скажем так, от совершенства. В этом году Министерством просвещения совместно с Федеральной службой по надзору в сфере образования внесены изменения в нормативные документы. И сегодня для того, чтобы получить медаль за особые успехи, обучающийся должен получить не менее 70 баллов на ЕГЭ по русскому языку и математике профильная, или же в том случае, если он сдает математику базового уровня, он должен получить 5. То есть вот такое нововведение у нас есть, но, конечно же, результаты предметов по выбору не будут влиять на получение медали за особые успехи в обучении. Галина Григорян, телеканал «Осетия Аристон». У меня такой вопрос. Учебные пособия по осетинскому языку должны были проходить общественную экспертизу, и в них планировали вносить какие-то поправки. Уже эта работа окончена или уже есть какие-то результаты? Спасибо. Спасибо за вопрос. На самом деле, действительно, качество учебника по осетинскому языку и литературе вызывает очень много нареканий, и очень много нареканий вызывает в течение ряда времени. То есть это не вдруг возникшая проблема. И нарекания такого характера, что учебники слишком сложны для детей, что даже родители не могут помочь своему ребенку подготовиться к предмету. А наше научное сообщество, которое в том числе занималось формированием данных учебных пособий, они говорят о том, что если мы упростим, это шаг назад. То есть мнения разные. Мы действительно уже довольно-таки долго проводим эту работу. Первоначально у нас прошла педагогическая экспертиза, которую провели педагоги. Они собрали некий свод своих замечаний, которые были переданы авторам. Впоследствии учебники прошли научную экспертизу. И сейчас та часть учебников, которую мы называем учебники для невладеющих, вы все прекрасно знаете, что у нас преподавание осетинского языка ведется в зависимости от степени владения и невладения. Вернее, просто в зависимости от степени владения. У нас выделяется группа невладеющие. И вот эти учебники, они сейчас размещены на сайте Министерства образования и науки и открыты для того, чтобы общественность могла осуществить экспертизу. Поэтому мы призываем, мы максимально информировали общественность нашей республики в том, что такая в настоящий момент работа ведется, чтобы максимально откликнулись все те люди, которые могут нам помочь сделать наши учебники лучше. И в настоящий момент эта работа у нас ведется, то есть она не завершена. На сайте Министерства образования мы принимаем замечания от общественности по качеству учебников. Газета «Растинада», Ильза Бутаева. Много лет жители селения Лаба просят общественность и, наверное, и властные структуры, чтобы
как-то наша республика помогла им с учебниками астинского языка и литературы. Ну, об этом речь давно ведется. Вот на самом деле в практической плоскости, насколько это сложно сделать? А на самом деле действительно, это обращение и у нас было от жителей селения Лаба. Но могу сказать следующее. В практической плоскости данный вопрос уже решен. Но решен не Министерством образования, здесь такой синергетический эффект, скажем так, у нас налицо, потому что Министерство по делам национальности в рамках программы помощи соотечественникам, проживающим за пределами республики, приобретены учебники для школы селения Лаба. И данная работа, она будет ими же продолжена далее. То есть вопрос данный решен. Мадина Макоева, газета «Северная Осетия». Я бы хотела вернуться к теме ЕГЭ и к результатам, о которых мы говорили, что из года в год общий уровень повышается. Но он складывается из результатов учеников каждой отдельно взятой школы. И я знаю, что Министерством образования проводится мониторинг результатов уже после окончания экзаменационной кампании. Вот есть ли какие-то механизмы воздействия на те школы, ученики которые показывают результаты ниже среднего? Да, вопрос понятен. На самом деле это действительно очень острый вопрос. Скажем так, да, то стратегическое мнение, и, наверное, в какой-то мере оно абсолютно верное, и Федеральной службы по надзору в сфере образования, и Министерства просвещения, в том, что в настоящий момент мы не можем выстраивать рейтинги. Потому что, по большому счету, если мы сейчас выстроим рейтинг, мы не можем сравнить, ну, к примеру, гимназию номер 5 города Владикавказа, какую-нибудь отдаленную высокогорную школу, где может быть нехватка педагогов, которые действительно очень тяжелые. Хотя я не могу сказать, что у нас есть школы, да, которые в нечеловеческих условиях находятся, но тем не менее доступ детей к благам, скажем так, да, к благам может быть образовательным, тем же совершенно разный у нас. Поэтому мы на самом деле ведем для себя этот рейтинг, но он не подлежит обнародованию. По одной простой причине, что мы можем таким образом подтолкнуть к искажению результатов единого государственного экзамена. А мы все время подчеркиваем, что объективность проведения оценочных процедур является залогом качества образования наших обучающихся. Мы в этом году уже приняли меры к руководителям, но не по принципу наказания, а мы выделили школы, которые демонстрируют низкий образовательный результат. И эти школы мы включили в наш региональный проект. Мы получили на это федеральную субсидию в размере 1,5 миллиона. На эти деньги мы приобрели в эти школы оборудование для того, чтобы обеспечить видеоконференц-связь между вот этими школами с низкими результатами, школами, которые, наоборот, демонстрируют высокие результаты. Для того, чтобы педагоги этой школы обучали методикам подготовки детей к единому государственному экзамену вот этих школ, ну, слабых, скажем так. А результаты рейтинга мы в этом году не будем обнародовать, именно вот в связи с тем, чтобы не подталкивать руководителей образовательного учреждения идти на нарушение, искажать результаты единого государственного экзамена для того, чтобы продвинуться в рейтинге. Елена Смирнова, газета «Терские ведомости». Я бы хотела вернуться к вопросу по астинскому языку. Много ли родителей у нас в республике отказались от изучения астинского языка после того, как в силу вступил закон о добровольном изучении национальных языков? Какая картина на сегодняшний день? Нет, немного родителей у нас отказалось, скажем так, своим правом на возможность отказаться от изучения астинского языка в большей мере воспользовались жители Моздокского района. Тем не менее, что в Моздокском районе есть очень много школ, в которых 100% дети изучают астинский язык. Но я не могу сказать, что это явление носит массовый характер по всей остальной республике. Жанна Хубулова, телерадиокомпания «Арт». Что делает Министерство образования и науки для того, чтобы молодежь все-таки пошла в науку, чтобы наукой было престижно заниматься? В силу своей профессии я бываю в университете, например, и знаю, что на факультет биологии или химии, мало людей пойдут, потому что, не секрет, там, как молодежь говорит, делать нечего. Но зато на факультет экономический или юридический будет конкурс. Вот как поднять престиж таких факультетов, и чтобы люди все-таки шли в науку? Сегодня
Что касается науки, да, у нас проводился проводился конкурс грантов, проводится он и в настоящее время, это и Совет молодых ученых функционирует у нас. Но тем не менее, всех этих мер недостаточно. Может быть, наверное, я сейчас скажу немножечко о другом, да? Может быть, вы это тоже имели в виду. Гораздо важнее, наверное, сегодня сделать науку модной. Занятия наукой, для того, да, может быть, вовлечь максимальное число детей в то, чтобы они вот сейчас, уже будучи детьми, стали заниматься наукой, заложить соответствующую базу, основу для того, чтобы они впоследствии могли себя реализовать в данной области. Здесь я хочу сказать, конечно же, о том, что у нас был открыт детский технопарк «Кванториум». Это, в общем-то, довольно-таки известное было событие. Что касается науки, то в этом году, вот буквально в июне месяце, мы подаем нашу заявку. Мы должны получить грант на то, чтобы у нас в Республике Северная Осетия Алания открылся образовательный центр по типу фонда «Талант и успех». Все вы, наверное, слышали, в Сочи функционирует такой центр «Сириус» для одаренных детей. Именно такой же центр предполагается открыть у нас здесь в республике, и мы будем участвовать в этом гранте. То оборудование, которое будет приобретено, оно именно то оборудование и те методики, которые будут реализовываться в этом центре, они именно связаны с тем, чтобы дети занимались наукой. Дети занимались наукой. И наука, она носила не схоластичный характер, а именно прикладной, для того, чтобы было понятно, зачем мы делаем то или иное открытие. Я очень надеюсь, что у нас этот проект реализуется уже в 2020 году. Мы сможем открыть данный центр, и наши дети будут иметь доступ, а самое главное, навык и желание заниматься научной деятельностью. Он будет функционировать по типу интерната. При нем будет кампус, в котором дети из районов могут проходить образовательные смены в 20-24 дня. Они будут приезжать и слушать лекции, участвовать в семинарах, в лекциях и так далее. То есть мы будем создавать эти условия для детей, которые живут в районах республики. Кроме этого, опять-таки, в прошлом году мы выиграли субсидию в размере 163 миллионов рублей, еще при нашем софинансировании, для того, чтобы мы создали новые места для дополнительного образования. Мы очень долго думали над тем, как концептуально правильно освоить эти денежные средства, и мы пришли к выводу, что нам необходимо создать небольшие филиалы Кванториума по всей республике. И сегодня вот буквально у нас проходят мероприятия, связанные с закупками оборудования. Мы покупаем 40 кружков робототехники в школы нашей республики. Даже в самой отдаленной, в Мизури, в Феогдоне. Во всех этих школах у нас появятся кружки робототехники. Инга Мамедова, портал Абун. Такой вопрос, на ваш взгляд, достаточно ли то обучение, тот объем знаний, который дается в школах для сдачи ЕГЭ? И если да, то почему сегодня все чаще прибегают к услугам репетиторства? На самом деле это действительно один из вопросов, относящихся, наверное, к числу острых для системы нашего образования. Всем понятно, что никакой родитель, если бы его удовлетворяло качество образования, полученное в школе, не тратил бы свои деньги на то, чтобы прибегнуть к услугам репетитора. Это тоже все прекрасно понятно. Но на самом деле чаще всего к услугам репетитора родители прибегают, скажем так, из-за желания, чтобы дети получили 90 и 100 баллов. То есть каждый родитель хочет, чтобы его ребенок получил максимальное число баллов. Не могу сказать, что у нас сегодня в школах все учителя могут обеспечить такое высокое качество образования. Я под высоким качеством имею в виду баллы, которые он набирает. Именно этим в большей степени это обусловлено. Школа создает все возможности и условия, но очень часто, пренебрегая той помощью, которая оказывается в школе, и теми знаниями, которые даются в школе, дети уходят с тех же уроков и идут к репетиторам. В то же время, можно я один момент скажу? По опыту прошлого года можно спокойно сказать, что у нас есть 100-бальники, которые не прибегали к услугам репетиторов. Бероева Виктория, газета «Слово». Мой вопрос выходит за рамки ограниченной темы, он связан с детским домом «Виктория». Есть ли уже какое-то решение по зданию детского дома? Было высказано достаточное количество предположений о том, что будет размещаться на его территории, и есть ли какие-то уже конкретные решения, или это только пока что планы? На самом деле территория детского дома «Виктория», вернее здание, которое там есть, сейчас мы прорабатываем очень активно вопрос о том, чтобы вот этот
Центр по работе с одаренными детьми разместить на этой территории бывшего детского дома «Виктория». Вот этот вопрос сейчас прорабатывается. Екатерина Елканова, информационный портал «15 регион». Для многих выпускников сдача единого государственного экзамена – это стресс, этап, который они воспринимают как жизненное испытание, а не как просто экзамен. Давление оказывают и камеры видеонаблюдения. И есть ли практика в школах республики по оказанию психологической помощи выпускникам? И сразу второй вопрос задам. Как правило, когда выпускник готовится к единому государственному экзамену, он ориентирован на те предметы, которые он будет сдавать. То есть, если мне нужна литература, русский язык, то он и у репетиторов занимается по этим предметам. В принципе, и на уроках он сконцентрирован больше на этих предметах, нежели на других. И вот, на ваш взгляд, насколько хорошо, что сейчас выпускники, они все-таки узконаправленные? Спасибо. Ну, во-первых, я хочу сказать то, что касается стресса. На самом деле для наших выпускников это совершенно никакой не стресс. Стресс это для родителей. Потому что для родителей сейчас у нас практически полностью вот, поколение детей, которые другой формы экзамена, кроме как в форме единого государственного экзамена, другого экзамена и не знают. То есть видеокамеры, а сегодня где у нас нет видеокамер? То есть, если ребенок готов к экзамену, он садится, и у нас очень много примеров того, как, например, математика базовая, это один из самых облегченных экзаменов. Математику базовую дети решают за 20-30 минут, встают и уходят. Цель видеокамеры в том, чтобы пресечь нарушение. Целью нарушения является то, что ребенок, который спишет, и ребенок тот, который не спишет, не должны быть в равных условиях. Кроме того, в течение всего времени психологи, классные руководители, учителя-предметники действительно работают с детьми. Мы испытываем стресс, когда нам приходится аннулировать результаты. Если бы вы когда-нибудь, есть коллеги, которые у нас являются членами государственной экзаменационной комиссии, да, какие баталии разворачиваются по поводу того, аннулировать результат или нет, мы все бываем на стороне ребенка. Но если видеокамера зафиксировала факт нарушения, телефон или шпаргалку, мы не можем не отреагировать на это. Что касается узконаправленности подготовки выпускников, на самом деле, да, одной из проблем единого государственного экзамена является то, что идет некоторое натаскивание детей на единый государственный экзамен, и здесь можно понять и детей, и педагогов, и родителей. Но на самом деле весь объем программы осваивается, и всегда было так, что ребенок выбирал какой-то предмет, всегда. Например, я с 5 класса абсолютно точно знала, что я буду поступать на исторический факультет. Естественно, я отдавала больше предпочтения истории, нежели математике. Да? То есть, вне зависимости от того, сдавала я единый государственный экзамен. Нет, не сдавала, я сдавала обычный экзамен. То есть, это было так всегда. Более того, самые передовые системы образования работают именно по этому образцу. Как раз-таки, наверное, в большей степени это забота и родителей, да, дать общий кругозор ребенку, обеспечить его, в общем-то, гармоничное развития. Добрый день, информационное агентство «Осетия Ньюс», Елена Черенкова. Скажите, пожалуйста, мы все знаем о том, что поборы в школах сейчас, естественно, контролируются, это запрещено. При министерстве работает горячая линия, родители могут в случае каких-то проблем обратиться. Но, как показывает практика, и моя журналистка тоже, что сейчас это все переведено в такую плоскость, что родитель по желанию может принять участие в каких-то денежных сдаче денег. И, как правило, и те же педагоги, и директоры это все преподносят так, на ваше желание. То есть хотите, вот мы вам сказали, что нам в принципе нужны здесь занавески, но если хотите, сдавайте, хотите, нет. Это утрирую, естественно, сейчас. Но получается так, что есть люди, которые не готовы сдавать, и если они об этом скажут, то их детей будут ущемлять. Вот есть такая практика, как тайный покупатель, да, который приходит, и, может быть, такую практику вести, чтобы все-таки понять, можно ли исключить вот эти моменты поборов, и чтобы это не отражалось именно на детях, потому что эта ситуация отражается на детях, потому что потом их терроризируют. Спасибо. И второй вопрос, извините, можно сразу. По поводу книг. Тоже нам известно, что Министерство образования обеспечивает все школы книгами, но с каждым годом программы меняются. Как сейчас обстоят с этим дела? Будет ли опять подготовлен список литературы, которые школам раздадут, и не придется приобретать учебники? Спасибо. То, что касается родительских поборов, то
Да, многократно мы об этом говорили везде, где можно и нельзя. Нас приглашают по этому вопросу все время и на телепередачи, и в газетах мы об этом, нас спрашивают, мы пишем. На самом деле, действительно, наверное, констатируют то, что нельзя собирать деньги. Но в то же время никто не может ограничить родителя в его желании помочь школе или детскому саду, или любому другому образовательному учреждению, если на то есть его желание. Но к нам поступает довольно много обращений. Мы инициируем проверки, в том числе с прокуратурой. Когда мы выходим на место, скажем так, мы вынуждены бываем констатировать, чтобы факты не подтвердились. Мы обращаемся к родителям. Если у вас есть желание помочь школе, делайте это, пожалуйста, индивидуально и добровольно. Дело не в том, что я не могу отдать за своего ребенка. Может быть, я не хочу, потому что отчет не предоставляется, да, о том, на что тратятся данные деньги, или еще по каким-то другим идеологическим, может быть, причинам я не хочу сдавать деньги. Тем не менее, вот эти факты имеют место быть. Я не буду сейчас лукавить, но я хочу сказать одно. То есть пока родители образовательных учреждений не будет на это их добрая воля, не будет на это их какое-то сформированное мнение и суждение, мы вряд ли это сможем остановить. Подтвердить факт вымогательства руководителям образовательного учреждения и учителям практически невозможно. То есть это делается родителями. Действительно, в каждом образовательном учреждении есть приказ, в каждом образовательном учреждении руководитель ознакомлен под роспись с запретом сбора денег. Я могу точно сказать, руководители не собирают деньги. Учителя не собирают деньги, собирают родители. Вот сейчас уже заканчивается учебный год, с нового учебного года мы опять-таки соответствующие нормативные документы издадим для того, чтобы запретить теперь уже и родителям эти сборы. Да, по книгам у нас еще вопрос был. Да, по книгам Министерство образования, собственно, в этом году, как и в прошлом году, сформировало заказ на основе заявок образовательных учреждений. И весь тот необходимый объем учебников, который нам нужен в этом году, вне зависимости от того, меняется линейка учебников или программа меняется, они будут приобретены в школы. И я здесь хочу сказать, что действительно в прошлом году мы очень серьезно отработали заказ, в этом году мы отрабатываем очень серьезно. И могу здесь сказать, что, может быть, это не показатель нашей работы, но тем не менее очень небольшое число было жалоб по поводу того, что учебниками не обеспечены дети, хотя мы потратили гораздо меньше, чем в прошлые годы денег на приобретение этих учебников. То есть особой проблемы не было, да? Проблемы у нас нет в настоящий момент. И в этом году мы будем докупать те учебники, которые нам нужны. Елена Смирнова, Терские ведомости. По учебникам. Всем известно, что вся младшая школа учится на интерактивных, да, так называемых учебниках, где учебник, и к нему требуется рабочая тетрадь. Вот я читала, вникала в эту тему, и вроде бы многие регионы также обеспечивают своих учеников и такими тетрадями рабочими. У нас же все покупают родители. Вот скажите, насколько это оправдано, или планируется ли у нас тоже обеспечивать младшеклассников полными комплектами учебников, а не только именно учебниками? В этом году мы не планируем приобретение учебных тетрадей, только учебников и учебных пособий. Мы подходим к этому вопросу с той точки зрения, что это индивидуальное средство обучения. Но я очень надеюсь, что, может быть, у нас в следующем году появится возможность, и уже для какой-то части мы будем это приобретение осуществлять. Иравский район, Майрам Бетрозов. У нас катастрофически стареет учительский состав в школах. Огромное количество молодежи поступает в вузы педагогические, но обратно из них возвращаются, на пальцах можно пересчитать. Как их стимулировать, чтобы они возвращались в села? Потому что у нас по некоторым предметам основным не хватает учителей. И директора упрашивают пенсионеров не уходить. Это первый вопрос. Второй вопрос я записал. Какие возможности и социальные риски
могут появиться для педагогов при введении системы персонифицированного финансирования? Что касается персонифицированного финансирования дополнительного образования, это предполагается, что дополнительное образование будет финансироваться по принципу наполнения кружков. Да? То есть ни для кого не секрет, что у нас сегодня дополнительное образование находится в таком состоянии, что есть кружки, в которые попасть невозможно. Такое огромное количество желающих. Их немного. И есть огромное количество кружков невостребованных, куда дети не хотят идти. Они приходят 1-2 раза, потом становится скучно, и они бросают это и перестают туда ходить. Такого быть не должно. Система дополнительного образования должна развиваться в соответствии с интересами ребенка. И риски для педагогов, безусловно, существуют дополнительного образования. Один из рисков – это потерять работу. Но мы предлагаем всем педагогам дополнительного образования пройти соответствующее переобучение по востребованным программам. К примеру, мы открываем в районах кружки робототехники. То есть те педагоги, которые занимались техническими направлениями, но не востребованными, они могут пройти обучение на базе технопарка «Кванториум» и работать на современном оборудовании, с заинтересованными детьми по тем программам, которые сегодня востребованы. Поэтому риски, безусловно, есть. Но для тех педагогов, которые хотят работать, мы предоставляем возможность пройти переобучение и продолжать свою профессиональную деятельность. Еще раз повторяю, на современном оборудовании, с заинтересованными детьми это гораздо интереснее. То, что касается по педагогам, да, действительно у нас проблема есть. Это проблема не только нашего региона, это проблема по всей стране. У нас реализуется сейчас этот проект, это кадры для системы образования. Главная цель этого проекта заключается в том, чтобы заинтересовать детей учительской профессией. Мы проводим мастер-классы, тренинги, школы вожатства, для того, чтобы дети поняли, что быть педагогом – это тоже интересно. Сейчас самое главное, даже вопрос не в том, чтобы обеспечить меры какой-то социальной поддержки, хотя это очень важно, сейчас я об этом скажу, нежели именно изменение сознания и повышение престижа учительской профессии. Что касается мер социальной поддержки, то мы ввели доплату уже, 3-й год у нас идет доплата молодым педагогам от 2 до 3 тысяч рублей, стимулирующие части, для того, чтобы каким-то образом выровнять их заработную плату. Конечно, это небольшая сумма, но, скажем так, у нас в республике нет очень больших зарплат. То, что касается мер социальной поддержки, еще хочу сказать о том, что мы очень ждем, что вскоре появится программа «Земский учитель». И благодаря этой программе мы сможем выделять субсидии на приобретение жилья в сельской местности. Это, я думаю, станет одним из главных стимулирующих факторов к тому, чтобы привлечь в сельские школы молодежь. Алина Налдикоева, газета «Жизнь правобережья». Сократились ли бюджетные места в вузы нашей республики по сравнению с предыдущим годом? И кто из поступающих может рассчитывать на целевые направления? Спасибо. Бюджетные места сократились, опять-таки, не только в нашей республике, они сокращаются. Есть такая тенденция сокращения бюджетных мест. В принципе, вузы сокращаются, отзываются лицензии у частных вузов. Это такая стратегическая составляющая деятельности Министерства высшего образования и науки. Хочу сказать о целевом приеме. Опять-таки, вот уже 3-й год целевой прием ведет, вернее, конкурс на получение места, целевого места, целевого направления ведет комиссия. Комиссия, в состав которой входят общественность, представители, собственно говоря, средств массовой информации. То есть максимально открыт этот конкурс, максимально. Приоритетное право имеют те дети, которые получили максимальный балл на ЕГЭ. То есть выстраивается рейтинг, и те дети, у которых наибольший балл, они претендуют первыми на получение места в высшем учебном заведении. Инна Тисова, общественный контроль Республики Северная Осетия, Алания, медиапроект. Людмила Вячеславовна, у меня такой вопрос к вам. Длительное время, уже в течение ряда лет, звучит вопрос о слиянии подведомственного вам вуза Северо-Осетинского государственного педагогического института с федеральным вузом Северо-Осетинским государственным университетом. Я бы хотела узнать, наши читатели очень сильно волнуются по поводу того, на какой стадии находится сейчас этот вопрос, стоит ли он вообще на повестке дня и ждет ли образовательное пространство республики реорганизации. Спасибо. Да, этот вопрос стоит на повестке дня.
Сейчас мы находимся в стадии разработки этого вопроса, скажем так, в стадии оформления имущественных вопросов, для того, чтобы в дальнейшем приступить к реализации данного проекта. Скажите, пожалуйста, вот вы наверняка не раз присутствовали во время встреч главы республики с населением. На этих встречах достаточно много людей жалуются на низкие качества образовательных учреждений, в том, что касается технической составляющей. В частности, вот на сегодняшний день есть ли какая-либо конкретика по поводу строительства новых учреждений или капитального ремонта существующих? В частности, речь идет о школе в селении Кирова и детском саде и школе в селении Катгарон. Спасибо. На самом деле, действительно, на всех сходах граждан, которые у нас сегодня проводятся в республике, поднимаются вопросы капитального ремонта тех или иных образовательных учреждений. У нас более 130 школ в республике нуждаются в капитальном ремонте. То есть я не могу выделить какую-то конкретную школу, что она нуждается в ремонте больше, чем все остальные. Да, они примерно все у нас находятся в одинаковом состоянии. Могу сказать следующее, что проведение таких капитальных, крупных работ, это все, безусловно, требует больших денег. Мы, все большие деньги у нас в республику сегодня привлекаются посредством участия в государственных программах, посредством участия в национальном проекте образования. Вот сегодня в рамках национального проекта образования у нас реализуется госпрограмма «Содействие созданию новых мест». Это вот сегодня уже у нас строятся 2 школы на 1100 мест в 19 микрорайоне, на 550 мест в 31-32 микрорайоне скоро. Надеюсь, начнется строительство. Строятся 3 школы по программе модернизации системы образования. Это в Моздоке на 500 мест, в Кизляре на 500 мест, на 360 мест в Чермени будет строиться школа, в Целыке будет строиться на 200 мест. Но дело в том, что сегодня ни одна программа не предполагает реализацию мероприятий в части капитального ремонта. Ни одна программа на капитальный ремонт не рассчитана. Поэтому в первую очередь сейчас мы занимаемся теми объектами, которые находятся у нас в аварийном состоянии, как школа вот в селении Целык, как это было со школой в селении Ильхутово, как это было со школой в селении Сурхдигара. Они были в аварийном состоянии, и действительно пребывание в них детей составляло угрозу для их жизни. В этом году мы также школа станицы Черноярской будем подавать в ходе нашей заявочной кампании. Но, тем не менее, глава республики эти вопросы принимает для решения. Вот сегодня мы с администрациями районов прорабатываем вопрос разработки проектно-сметной документации для того, чтобы понять вообще, об каких объемах финансирования идет речь в случае капитального ремонта. И мы будем частями вносить эти все образовательные учреждения в республиканскую адресную инвестиционную программу для того, чтобы частично начать процедуру ремонта наших образовательных учреждений. Потому что у нас слишком много школ для того, чтобы мы разово могли решить эти вопросы в одномоментном режиме. Вот у меня в руках сейчас перечень поручений главы, всех итоги поездки по тем районам, которые мы уже посетили. Одно из поручений было это приобретение автобуса, школьного автобуса для детишек. Приобрели автобус? Это имеется в виду Дзорикал? Дзорикал и Павлодольская у меня есть. Да, и в одну и вторую школу автобусы были переданы. Были переданы, то есть дети сейчас развозятся. Но вот сейчас очень много новых объектов будет открывать и глава республики, и представитель правительства. Скажите, пожалуйста, те объекты, которые касаются вашего ведомства, какие они наиболее такие крупные, значимые? На самом деле здесь я хочу сказать, опять-таки, очень хороший синергетический эффект у нас налицо от взаимодействия с Министерством строительства. По своим программам они строят очень большое число детских садов, школ. Школа в 12-м микрорайоне, куда у нас будет переведена прогимназия «Интеллект», и которая будет функционировать не как прогимназия «Интеллект», а микрорайонное образовательное учреждение. Это по линии Министерства строительства. По линии Министерства строительства вот сейчас 1 июня мы открываем детский сад на 280 мест. Действительно могу сказать, что детский сад большой, детский сад с бассейном. Это в городе? Это в городе Владикавказе, в 18-м микрорайоне. Сейчас завершается практически строительство детского сада на 230 мест в Моздоке.
на 150 мест начнется строительство детского сада в станице Луковской, в Вире на 120 мест детский сад, в Дачном на 120 мест детский сад. То есть детских садов строится очень много. Вы все знаете, что у нас проблема с местами в дошкольных образовательных учреждениях продолжает оставаться напряженной. Особенно в городе. Особенно в городе, особенно в Моздокском районе. Поэтому я очень надеюсь, что все эти мероприятия, плюс ко всему 28 пристроек, которые в этом году поэтапно будут также введены в эксплуатацию, все они позволят решить нам эту проблему. Но, тем не менее, проблема строительства новых детских садов, пристроек, она возникает постоянно. И мы пытаемся решать эти вопросы, в общем-то, решаем. А сколько, какова необходимость? Пристройки это же для ясельной группы, да, в основном? Можете какие-то цифры для журналистов сказать? Ну, я могу сказать, что сегодня от 3 до 7 лет у нас в очереди стоит 1800 детей, но сейчас у нас начнется прием в июне месяце, в основном июнь-июль у нас идет прием, и мы очень надеемся, что эта очередь у нас значительно сократится, и даже где-то надеемся на то, что она в принципе должна уйти. Немножечко сложнее, конечно же, вопрос обстоит с детьми до 3 лет, там очередь у нас больше 2000 детей. Но, опять-таки, я думаю, что путем введения в эксплуатацию этих пристроек этот вопрос будет решен, тем более, что это наше обязательство по национальному проекту образования. Вот я бы хотела еще уточнить, коллеги, по этому объекту электроцинк, дошкольное учреждение, детский сад. Сегодня уточните для нас информацию. Прошла такая информация о том, что там увеличилось количество... Сумма оплаты. Да. Что После это? ликвидации завода электроцинка действительно встал вопрос о 2 детских садах, здания которых не сами образовательные учреждения, а данные здания, они состояли на балансе завода электроцинк. Электроцинк готов передать их в ведение республики. Собственно говоря, что и произошло. То есть сами здания переданы республике. Но дело в том, что завод электроцинк на основании договора передал эти детские сады в аренду частным дошкольным образовательным учреждениям, в которых размещались, собственно говоря, частные дошкольные образовательные учреждения «Солнечный круг» и открытое акционерное общество «Русна». В течение 2 лет с момента, как мы стали выдавать субсидию, детский сад, частное дошкольное учреждение «Солнечный круг» являлся у нас субсидиеполучателем. То есть он получал субсидию, которую мы выплачиваем частным дошкольным образовательным учреждениям. Так как другой детский сад не являлся частным, то по своей форме собственности они не могли претендовать на получение субсидий. После того, как завод «Электроцинк», в общем-то, передал их в ведение республики, частное учреждение приняло решение, и оно имеет право принимать любое решение по поводу установления размера родительской платы об увеличении размера родплаты. Мы, в свою очередь, ждем, что сейчас они готовят документы на изменение формы собственности. Как только они станут частным дошкольным учреждением, они могут претендовать на получение субсидий и снижать размер родительской платы. То есть произошло просто обычное, скажем так, частное увеличение родительской платы. Все те родители, которые не в состоянии оплачивать или не хотят по каким-то причинам оплачивать тот размер родительской платы, который устанавливается. Эти списки у нас есть сейчас. Мы активно вместе с управлением образования города Владикавказа занимаемся тем, что мы их устраиваем, и они все будут устроены в муниципальные государственные образовательные учреждения, где будут платить установленный размер родительской платы. Спасибо большое. Еще 2 вопроса через социальные сети к нам поступили. Это первый вопрос Фатима Гусова задает. С федеральных СМИ была опубликована информация о возможном возвращении практики распределения выпускников на рабочие места после окончания вуза. Как вы относитесь к этому и были ли какие-то рекомендации к нам? Нет, о распределении выпускников никаких рекомендаций к нам не поступало, но новые условия проведения целевого приема, они, собственно говоря, предполагают, что выпускник, который получил целевое направление, так называемое, или заключил договор с работодателем, а это является обязательным условием при получении целевого направления, он возвращается обязательно на работу в то учреждение, которое заключало с ним этот договор. Скорее всего, идет речь об этом. Эрик Козаев спрашивает, какая работа проводится по вопросам, связанным с суицидальным поведением детей, потреблением психоактивных веществ, компьютерной зависимости и экстремизмом. На самом деле здесь работа проводится огромная.
и Министерством образования, Министерством внутренних дел, и вообще всеми теми структурами, которые, собственно говоря, являются субъектами профилактики. И я могу здесь сказать, что и в части суицидов у нас, слава богу, снижение на данном этапе. Да? Мы проводим очень широкомасштабно тестирование на предмет склонности к потреблению наркотических средств. То есть работа проводится очень большая. Не могу сказать, что от объема этой работы или от качества этой работы, да, она является прямо пропорциональной снижению вот этих явлений. Потому что те методы, которые мы сегодня все используем, вот мы все, скажем так, люди, которые призваны положительно влиять, на самом деле методы нами используемые, они никак не поспевают за теми методами, которые используются теми людьми, которые являются противниками данного вопроса. Мы никак не можем успеть за теми технологиями, которые распространяются через социальные сети. То есть, если раньше родитель думал, что если ребенок сидит дома, он в полной безопасности, то сегодня мы прекрасно понимаем, что если ребенок сидит дома, он ни в какой не в полной безопасности, потому что он плавает в этом информационном мире, и никто его абсолютно не может ни от чего уберечь. Поэтому вопрос это очень сложный. Здесь вопрос такой, скажем так, войны технологий. И, к сожалению, я могу сказать, что в какой-то степени мы эту войну проигрываем, но, тем не менее, мы проделываем очень большую работу с теми детьми, которые находятся, вот, скажем так, в зоне нашей ответственности. Спасибо большое, коллеги. Надеюсь, вы удовлетворены, все вопросы заданы, все ответы получены. Что-то дополнительно? Людмила Вячеславовна, наша программа называется «Открытое правительство». Я благодарю вас за открытый диалог, за ваши ответы и порой даже на острые вопросы. Спасибо журналистам, благодарю вас за то, что пришли.